братерство – главная тема схвилеванных роздами у поэтов Энвера Низарадзе, Ивана Драча и Нины Натюк. Мы никогда не забудем тех прекрасных дней, которые мы провели в Грузии в составе делегации творческой молодежи Украины. Мы имели возможность ближе познать это прекрасное искусство, чудесную мудрую поэзию этого горного края. И как настоящая виноградная солнечная гроздь была дружба наших народов, сливаясь воедино прекрасным гимном нашей партии, нашей стране звучали украинские, грузинские и русские песни. Дорогие друзья, я хочу сказать, что такие люди, как Шевченко, так Давид Гурамишвили, это подобные люди Прометея, которые зажигают огонь любви и гуманизма, а потом освещают путь человечества. Дай Бог то, что дружба, которая зарождалась Лобіни віков, котрих так свято хранили і в Урамі і Шевченка, прадвіс і связі нас. Бути Давидом, арагву в хоролі чути, бачити гори в полі, палюжити річку Хорол тихоплинну, хай буде Арагою, бодай на хвилину, бодай на хвилину кипить, хай Арагою, хорол хай шумить грузинською брагою, ярчуком б'є бути Давидом, бути Давидом, єднати народи. Де є неправда встати супроти, з попелу встати, як спаленим бути, і Прометеєм придати прикутим на степовому моєму роздоллі проти долі піти і три свої долі трьом народам привити, бути давидом. Може, отут, біля полтавської криниці з солодкою чистою водою, молоді митці братніх республік знову прозирають до тих глибин, з яких б'ють невгасимі джерела нашого єднання. У колгоспі імені Леніна Диканського району на Полтавській землі, де колись всевидющим оком Микола Гоголь відкрив оті любі вечори на хуторі поблизу Диканьки, сьогодні молоді митці. І часточку свого труда дарують на добро, на достаток односельчанам Полтавського краю. І традиційний приз переможцеві пам'ятного трудового дня. Сьогодні квітують білі ромашки на чистому полтавському полі. А тоді, у вогненному 42-му році, коли грузинський льотчик герой Радянського Союзу Захар та був тяжко поранений у смертельному бою, це поле мовчало. Щедрі на материнський подвиг полтавські жінки врятували від загибелі грузинського побратима. Тепер це поле навіки його, Захарове поле. Кільки синів Грузії разом з братами усіх народів нашої батьківщини боронили свободу і незалежність на українській землі в роки великої вітчизняної війни. Низький уклін усім солдатам нашої вітчизни на високих Дніпрових кручах. Назавжди залишаться в пам'яті. Не забудь свято творчей молоди Украины и Грузии. Я в Киеве не впервые. У меня были здесь концерты, когда мне было еще 10 и 11 лет. Вы, Может быть, даже помните, я тогда пела песню Оранжевые мамы, Оранжевым ребятам, Оранжевые песни, Оранжево поют. И вот теперь, когда я уже сама стала оранжевой мамой, и моя пятилетняя дочка поет уже эту песню, мы снова здесь. и когда нам уже сейчас приходится прощаться с вами, нам и грустно, и радостно. Грустно, потому что нам приходится расставаться, а радостно, потому что мы выносим отсюда новые, свежие, прекрасные впечатления. И нам, конечно, это останется в памяти у нас очень-очень надолго, наверное, на всю жизнь. имени Центрального комитета КСМ Грузии, от имени творческой молодежи Грузии вручить этот скромный подарок грузинский национальный инструмент Чонгури. Это символ нашей дружбы. Слова глубокой подяки за дружбу, за радость творчего единания выглашивает первый секретарь ЦК ЛКСМ Анатолий Корниенко и секретарь ЦК ЛКСМ Грузии Бажа Лорд Кипанидзе. Перед тем, как выступить сегодня, мы много думали, как передать более точно, более емко то, чего мы увидели, чего мы пережили на украинской земле. Как передать те глубокие чувства, которых мы испытывали за эту неделю и испытываем сегодня, вот сейчас. Мы решили собраться всей делегацией, посоветоваться между собой. А среди нас и журналисты, и поэты, и писатели. Мы долго искали для вас самые красивые, самые искренние, идущие от сердца слова, но, наверное, так и не сумели найти их. Эти дни пролетели для нас, как один прекрасный миг. Все это в самых ярких впечатлениях мы увозим к себе в Грузию. Завтра вы, дорогие товарищи, улетаете на родину, но в наших сердцах навсегда останутся прекрасные песни, самобытные мелодии, чудесная поэзия вашего солнечного края, чувство самой искренней любви и уважения трудолюбивому и жизнерадостному народу, юному поколению советской Грузии. Мы всей души желаем вам счастливого пути, счастливого возвращения к себе на родину, домой и желаем огромнейших творческих успехов, большого личного счастья. До новых встреч, дорогие друзья!